Всем привет! Сегодня видео по поводу проблемы стучащих направляющих пальцев тормозных суппортов. С этой проблемой сталкиваются многие водители автомобилей с плавающими суппортами. Проблему определить не всегда удается сразу. Многие начинают искать причины в передней подвеске, особенно в стойках стабилизатора или сайлент-блоках, шаровых опорах. Но на самом деле при проезде мелких неровностей с ненажатой педалью тормоза проблема часто вызвана износом направляющих пальцев суппорта. Дело в том, что в процессе торможения на пальце возникает наклеп в определенной плоскости, и палец начинает болтаться. В результате болтается и сам суппорт. Появляется неприятный стук, и устранить его можно двумя путями. Первое, если стук возник первый раз, то можно повернуть, например, при замене колодок, тормозные пальцы на 90 градусов. Таким образом, работать начнет та поверхность пальца, которая не имеет наклепа, а наклеп уйдет, соответственно, в зону нерабочую. Если палец требует замены, то существуют оригинальные и неоригинальные ремкомплекты. Сейчас я вам покажу неоригинальный ремкомплект тормозных пальцев для автомобилей Chevrolet Captiva, Opel Antara. В описании под видео я дам каталожные номера аналогичных комплектов для Chevrolet Cruze и Chevrolet Lachetti. А теперь давайте посмотрим, что входит в ремкомплект от фирмы Friend-Kit. Это испанская фирма. Значит, ремкомплект состоит из двух упаковок. Упаковка с непосредственно пальцами, болтами. Причем вот эти болты — это как раз те болты, которые рекомендуется заменять при каждом отворачивании, что происходит, например, при замене тормозных колодок. Также здесь присутствуют резиновые пыльники пальцев. И отдельно идет вот такая упаковка со специальной смазкой для пальцев, которую необходимо также заменить. Пальцы конкретно на этой машине отличаются верхний и нижний. Один из них имеет вот такую проточку, и на нее одевается вот такое резиновая втулка. Соответственно, когда вы вынимаете пальцы на своем автомобиле, посмотрите, какой из них какой, где должна быть вот эта втулка установлена. Если вы не знаете, правильно ли были установлены пальцы, то ориентируйтесь, соответственно, на мануал к вашему автомобилю или на картинку из каталога, где видно, какой из пальцев, соответственно, имеет эту втулку, а какой нет. Соответственно, при замене колодок старые пальцы вынимаются. На вот эту поверхность наносится смазка из комплекта. Устанавливаются новые пыльники. И затем закручиваются вот эти болты с фиксатором резьбы, вот этот голубого цвета. И, соответственно, затягиваются предписанными моментами. Такой комплект стоит около 300 рублей. Это, значит, комплект состоит из двух пальцев. Это на одну сторону, на один суппорт. Соответственно, на два суппорта вам потребуется два комплекта. То есть около 600 рублей. Ну, довольно небольшая прибавка к стоимости колодок. Как правило, замена пальцев требуется не при каждой замене колодок, но где-то через раз лучше заменять такие пальцы.
Комменты под видео будут открыты, как всегда, на моем канале. Пишите свои вопросы, пишите свои отзывы о аналогичных комплектах от других фирм. Понравились, не понравились, как они по качеству, как отходили, как вы решали проблему стука направляющих пальцев. Небольшой анонс. Завтра на канале будет видео, посвященное новой журнальной серии коллекционных масштабных моделей. Это будет модель из серии «Наши автобусы» ЛАЗ-695Н. Всем спасибо за внимание. Ставьте лайки, дизлайки. Всем пока.